Лечебный спрей, который убивает запах изо рта, защищает от вирусов и аллергии. Этот японский спрей с прополисом и медом манука не просто освежает дыхание, а устраняет причину неприятного запаха. Мед обладает антибактериальными свойствами, что помогает нейтрализировать микробов, вызывающих вонь. Прополис действует как натуральный антисептик, подавляя рост вредных микроорганизмов во рту. Также повышает сопротивляемость вирусам. Просто брызните спрей перед выходом на улицу, и у вас почти нет шансов подцепить инфекцию. Он также помогает бороться с першением и аллергией, что особенно ценно весной. Положите его в сумку и пользуйтесь по необходимости. Заказать можно на сайте gsmjapan.com. Находите спрей по названию.